В зале суда Чикаго стояла тягучая тишина. Люди сидели неподвижно, кто-то снимал происходящее на телефон, кто-то просто не мог поверить в то, что видит. Судья листал бумаги, когда дверь скрипнула, и внутрь вошла худенькая девочка лет 13, в спортивной куртке, с высоким хвостом и потертым рюкзаком за спиной. Это была Эмили Роуз, и рюкзак казался тяжелее ее самой. Она подошла к столу и вынула из рюкзака тонкий ноутбук, испачканный наклейками и аккуратно перевязанную папку. Никто не ожидал, что подросток осмелится вмешаться в такое дело. Ее мать, Сара Роуз, работала не в школе. Она была медицинской сестрой в городской клинике. Ее обвинили в хищении фондов программы бесплатных прививок. Обвинение казалось неоспоримым, но девочка неделями сидела над отчетами и поняла, настоящие махинации шли выше среди управленцев клиники. Эмили открыла ноутбук и показала суду диаграммы, таблицы, странные движения счетов. На экране высветились копии подписей и данные, где имя матери использовали без ее ведома. Сара когда-то расписалась на листе во время смены, не зная, что это прикроет чужие кражи. В зале стоял мертвый покой. Девочка перелистывала файлы уверенно, как взрослый аналитик. В одной таблице значились расходы на оборудование клиники, сотни тысяч долларов. Эмили проверила каждый пункт и обнаружила, что купленные аппараты так и не прибыли. В качестве свидетеля выступил Майкл Грин, бывший администратор. Он рассказал, что отказался подписывать сомнительные отчеты и потерял работу. Тогда его слова никто не услышал, а теперь девочка принесла доказательства. Судья долго просматривал документы. Наконец, объявил, что обвинения против Сары Роуз приостанавливаются, материалы передаются в антикоррупционный отдел. Сара едва стояла на ногах, когда услышала это. Эмили держала ее за руку крепко, словно не 13-летняя девочка, а человек, готовый защищать мир. На следующий день Чикаго гудел о юной разоблачительнице. Репортажи, статьи, интервью – все говорили о том, как девочка раскрыла аферу. А вечером Эмили сидела у окна, листая учебник по праву. Она знала, что это лишь начало. Теперь, когда ей удалось спасти свою мать, она чувствовала, что сможет спасти и других. Вот такая удивительная история. Дорогие друзья, если вам понравилось видео, поставьте лайк, а также подписывайтесь на канал, впереди еще много интересного.